Срочное поднятие авиации НАТО по тревоге. Россия наносит массированный удар. Командование вынуждено идти на крайние меры. Что происходит? Россия теряет ключевой стратегический объект. К такому провалу в Кремле не были готовы. Серьезное разрушение и низкие шансы на быстрое восстановление. Главнокомандующий сделал неожиданное заявление. Война может быть остановлена прямо сейчас, но есть одно условие. Расскажем. Мир на грани ужасной катастрофы. Защитное сооружение больше не держит удар. Что происходит и как можно избежать трагедии, досмотрите. Трамп получил то, чего так давно хотел. Премия мира теперь его. И как это скажется на поисках мира для Украины? Об этих и других самых главных событиях вечера субботы 6 декабря. Самые важные и срочные новости, эксклюзивные подробности. Вы смотрите информационный выпуск «Нехта». Оперативно о событиях в России, Беларуси, Украине и мире. Раньше и понятнее других. Все, что нужно знать сегодня. В Украине озвучили основной пункт будущих соглашений. То единственное и главное, что нужно учесть, и без чего любой мирный процесс может просто не состояться. Справедливый мир без капитуляции и отказа от своей земли. Так главком ВСУ описывает единственно приемлемый для Украины финал войны. Но его формула сильно отличается от тех, что сейчас обсуждают на дипломатических треках. В интервью Sky News Александр Сырский заявил, что война должна завершиться без предварительных условий для Киева, а бои остановиться по текущей линии соприкосновения. Главная задача сейчас — защитить украинскую землю, страну и население, а не готовить общество к сдаче территорий. Ми не маємо права повторити помилки сторічної давнини. Мусимо вистояти у війні за свободу і незалежність. І ми обов'язково вистоїмо. Ми прагнемо закінчити цю війну, як ніхто інший. Але ми знаємо точно, що жодна модель гарантії безпеки для України неможлива без наших Збройних сил, неможлива без українського солдата. Сырский прямо сказал, что для Украины неприемлем вариант, при котором она просто отдает землю. По его словам, сама постановка вопроса о передаче территории – это то, против чего ВСУ и воюют. Генерал отметил, что даже не рассматривает сценарий, при котором Украина будет вынуждена отдать России всю Донецкую и Луганскую области. Жду ваше мнение в комментариях под этим видео, оценка и мысли по поводу обращения главкома. Снаряд дважды в одно место не попадает? Но такое бывает не всегда. 9 раз. После легендарной Чернобаевки в начале российского широкомасштабного вторжения в лидеры по пропущенным, похоже, выходит Рязань. Украинские беспилотники ночью атаковали Рязанский нефтеперерабатывающий завод Роснефти, ключевой НПЗ, обеспечивающий Москву и область. Если ущерб окажется критическим, завод могут остановить полностью. Рязанский НПЗ с проектной мощностью более 17 миллионов тонн в год входит в число крупнейших в РФ и производит бензин, дизель, реактивное топливо и авиакеросин, в том числе для воздушно-космических сил России. За 2024 год предприятие переработало более 13 миллионов тонн сырья и дало около 5% всей нефтепереработки России. Для завода это уже 3-й удар за месяц и 9-й с начала текущего года. Губернатор Павел Малков утром признал попадание обломков БПЛА по, цитирую, одному из промышленных предприятий Рязани. Он заверил, что серьезных повреждений нет и сейчас оценивается материальный ущерб. Ждем, помним, не скорбим. Мир зависает на грани. Любое потрясение может выпустить невероятно страшные силы. Сооружение, которое строилось как стальная пробка на 100 лет вперед, больше не держит удар. Объект, призванный навсегда запечатать одну из самых опасных точек планеты, война превратила в уязвимое место, и он дал трещину. Саркофаг над аварийным 4-м энергоблоком Чернобыльской АЭС после удара беспилотника больше не выполняет свои ключевые функции безопасности. Об этом заявил глава МАГАТЭ Рафаэль Гросси по итогам инспекции. Защитный купол утратил способность надежно удерживать внутри опасные материалы и изолировать их от внешней среды. При этом, по словам Гросси, несущие конструкции и системы мониторинга необратимых повреждений не получили. Ремонт уже начался, но речь идет только о временных мерах. Международное агентство подчеркивает, нужна полная комплексная реставрация, чтобы предотвратить дальнейшую деградацию сооружения и гарантировать долгосрочную ядерную безопасность. Иначе объект, рассчитанный на век службы, может начать разрушаться куда быстрее, чем закладывали проектировщики.
НАТО все ближе к украинской войне, уже не только на словах, но и в ночном небе над Европой. Боевая авиация была задействована на восточной границе Альянса. Самолеты были подняты по тревоге из-за массированного удара России по украинским городам. Оперативное командование вооруженных сил Польши пишет, что из-за вылета дальних бомбардировщиков РФ, бьющих по территории Украины, польские ВВС начали действовать в собственном воздушном пространстве. В ответ на российскую атаку были мобилизованы необходимые силы и средства. Истребители подняли в воздух, комплексы ПВО и системы радиолокации перевели в повышенную боеготовность. Варшава делала так и раньше, поднимала авиацию, в том числе во время смертельного удара по Тернополю. Тогда траектории целей тоже вызывали вопросы у союзников. А вот, к примеру, в Швеции подчеркивают сейчас, что все намного серьезнее. По словам начальника оперативного управления ВМС Швеции, российские подлодки, шведский флот фиксирует в Балтийском море почти каждую неделю. Москва, говорит он, постоянно усиливает свое присутствие в регионе, а количество подобных контактов за последние годы выросло. На этом фоне шведский флот готовится к тому, что после возможного прекращения огня или перемирия в Украине российских субмарин в регионе станет еще больше. Судьба запасного парашюта для Украины фактически и исхода войны в целом зависит от решения одного человека. Венгрия заблокировала выпуск еврооблигаций для поддержки Киева, лишив Евросоюз резервного варианта на случай, если не получится задействовать замороженные российские активы для кредита Украине на 165 миллиардов евро. Об этом пишет Политико со ссылкой на европейских дипломатов. Отказ Будапешта от идеи общих облигаций, обеспеченных 7-летним бюджетом ЕС, прозвучал всего за несколько часов до встречи в Брюсселе канцлера Германии и премьера Бельгии, где как раз собирались торговаться об условиях этого кредита. Мерц подчеркивал, что хочет использовать встречу, чтобы убедить, а не переубедить бельгийского премьер-министра в правильности предлагаемой схемы. А вот в России считают, что Европа не соглашается использовать московские деньги просто потому, что их нет, и она их уже пустила на ветер. Мы привыкли думать, что где-то в банке в Европе есть российские активы, но это не так, потому что для Европы это уже пассивы. Скорее всего, европейцы эти деньги уже давно потратили на свои нужды, а потому, чтобы вернуть эти деньги, нужно либо где-то перекредитоваться, либо вынуть из текущего собственного бюджета. Ни того, ни другого европейцы сейчас делать не собираются. Берлин, по данным Политико, готов закрыть четверть рисков, связанных с использованием замороженных российских активов. Но бельгийский премьер-министр требует более жестких коллективных гарантий от всего Евросоюза, вплоть до полной компенсации возможных потерь. Ключевой и секретный объект пропал с космодрома. Важнейшая техника может быть просто уничтожена. Один успешный старт фактически выбил у России единственную опору для пилотируемой космонавтики. Американское космическое агентство уже заявило о серьезных повреждениях инфраструктуры Байконура после недавнего запуска. Разрушена крупная обслуживающая кабина на стартовом комплексе, единственном в России, сертифицированном для пилотируемых пусков. Из 5 российских космодромов людей в космос можно было отправлять только отсюда. Теперь этот путь временно закрыт, а Роскосмос не в состоянии назвать сроки следующего пилотируемого полета. Всем пророссийским зрителям сейчас советую найти опору, чтобы не упасть и быть готовыми к разрушению стереотипов, картинки, которую умело выстроили пропагандисты. Американцы устали от Украины и хотят заняться внутренними вопросами. Новые цифры говорят обратное. Общественное мнение в США снова разворачивается в сторону Киева, НАТО и накачки собственной армии. Причем это уже не эпизодический всплеск, а рекордный уровень поддержки за все годы наблюдений, который сопровождается растущей симпатией к НАТО и единым мнением по поводу необходимости сохранять военное превосходство США. Свежее исследование Института Рейгана показывает, более 60% американцев поддерживают передачу Украине американского оружия в войне против России и считают, что именно Украина должна победить. 64% опрошенных считают, что США должны быть активнее вовлечены в международные дела и играть ведущую роль в мире. Так считают и 79% республиканцев из трамповского крыла и 57% демократов. 62% прямо говорят, Украина должна выиграть войну. 64% выступают за продолжение поставок американского оружия. Это на 9 процентных пунктов больше, чем год назад. Поддержка при этом двупартийная. Идею разделяют 59% республиканцев и 75% демократов. Но и это еще не все. Разрушаем картинку дальше. Рейтинг НАТО в США тоже обновил максимум. 68% опрошенных позитивно относятся к Альянсу и поддерживают обязательства по 5 статье о коллективной обороне.
мире. Одновременно 87%, почти все, считают принципиально важным, чтобы у США оставалась сильнейшая армия в мире, а 71% уверен, что мир более вероятен тогда, когда Америка самая сильная держава. Словом, советское шампанское открывать пока рано. Рожать детей на продажу не просто можно, а теперь это государственная программа, не просто подтвержденная в Кремле, но ее еще и благословил известный похититель украинских детей. В Москве всерьез обсуждают вариант, при котором диктатор не просто одобрит новый демографический эксперимент, а впишет туда свое имя. Буквально. Путин грозится покрестить одного из детей, рожденных для государства. Источник, участвующий в реализации проекта «Кукушка», подтверждает, первых новорожденных хотят получить уже к концу следующего года. Их планируют показать практически сразу после рождения. По словам одного из организаторов, не исключено, что Владимир Путин согласится стать крестным отцом одного из таких детей. Это подают как сильный сигнал и знак личной защиты и поддержки. Но функционирование этой программы не подтверждается официальными источниками, хотя об этом пишут прокремлевские телеграм-каналы. «Кукушка» — это программа по рождению детей для государства. Будущих матерей отбирают по спецпроцедуре, а для потенциальных отцов якобы действует отдельный кастинг. То есть случайных людей туда точно не допустят. Финансирование, по словам источников, обеспечено, и проект якобы уже запущен в работу. Но вообще кукушками негласно называют матерей, которые своих детей как раз покидают. Трамп получает долгожданную награду. Премия мира достается таки американскому президенту, но есть нюанс. Скорее всего, такую премию придумали специально под него. Но радости полные трюмы. Трамп таки вышел на сцену за своей премией, но под гимн FIFA, а не под фанфары из Осло. Вместо Нобеля Дональду Трампу выдали новую игрушку. Первую в истории премию мира FIFA. Получая награду, он взял слово и поблагодарил семью и первую леди. Я напомню, Нобелевскую премию мира отдали лидеру венесуэльской оппозиции. FIFA же пошла по своему пути и создала собственный орден. И первым именем в списке стала фамилия Трампа. Может, даже он и останется единственным. Вы можете больше никогда не увидеть наш контент. Целая армия ботов, троллей и фейков воздействует на алгоритм. Для того, чтобы всегда оставаться на связи, не просто подписывайтесь на канал, выбирайте параметр «Получать все уведомления». Так мы останемся на связи, когда начнется что-то поистине масштабное и значимое. Отдельное спасибо, что досмотрели до конца. Спасибо за ваше доверие. Жду развернутых комментариев, лайков и репостов. Это важно, чтобы нас становилось больше. На этом пока все. До новых встреч и хороших вам новостей.